Итак, всем привет! Меня зовут Настя, и сегодня я буду вам рассказывать о приложении ВКонтакте ⁇ Обрисуйка ⁇ Рисуем и оцениваем. Эта игра достаточно очень интересная для меня, по крайней мере, ну и для других детей тоже, наверное, очень интересная игра. Ну что ж, начнем. Суть этой игры, ну я вам, наверное, уже в прошлых влогах рассказывала, суть этой игры, ну, это уже выпуск номер 5. Выпуск номер 5. Вот. И сегодня я сейчас хочу порисовать. Вот. Сразу говорю рисовать, я не очень могу на вот обычной такой мышке, потому что у меня нет специальной подкладки. Вот. Камин. Мне, мне нужно нарисовать камин. Но так как я не умею рисовать камин, я рисую какой-нибудь там голубой фон. Нет, хотя я не хочу голубой фон рисовать. Я хочу... Я просто Хочу нарисовать вот такой вот салатовый цвет. А вот, и прозрачность вот такая. То есть, вот, так, вот такой вот салатовый цвет я хочу. Вот. Я не знаю, что сейчас делать и буду, и что еще рисовать буду вообще. Я, понятия не но Я думаю... Ну, короче, я, может быть, нарисую так вот, так вот... Я не знаю, как мне нарисовать. Вот. вот, реально, я не знаю, как мне нарисовать. Возьму просто черную краску и самую маленькую фигню. Все, готово. Да. Но да, я не могу рисовать это. Это слишком трудно для меня или вообще для... Для других, в принципе, даже. Можно так сказать. Простите, наверное, просто камера. Так, ну, даже не знаю, как мне сейчас нарисовать эту фигню эту, блин. Блин, ну как правда рисовать это? Блин, уже три. Блин, а. Я лично не знаю вообще, как камин рисовать буду. Но... какие-то там фигни вместо прямой потому что реально прямую линию рисовать просто невозможно если вам если вот прям вот я придумала я просто рисую сейчас черным цветом сейчас вот такие вот дрова дрова и из этого дров я нарисую алмой поменьше ними я... Ну, как-то так, в принципе. Я думаю, что я, в принципе, не художник нарисовать. Тем более на этом что-то очень трудно. Сами вот попробуйте вот, нарисовать камин как бы трудновато. Ну, в принципе. В принципе Я думаю, что нормально. Все нормально. Вот так вот это нарисую. Вот так вот, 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 вот так вот. У меня опять У один. Логично. Поздравляю, вы победили. Соперник покинул игру досрочно. То есть он сдался. Потому что он не умеет рисовать камень, в принципе. Так, я хочу оценить. То есть, чтобы энергии больше было. Вот. Вау, красота какая. Мне тут нравится больше. Птички. Очень красиво. Вот такие облачка. Вот, то есть мне очень это нравится. Пока что так останется. Просто там кое-что выключила. О, вау, красота, прикольно. Мне нравится вот Оля. Женя. Тут как комментарии можно писать. Тот, кто именно достиг до пятого уровня. Если кто-то не достиг до пятого уровня, значит, они не могут пока что переписываться, писать какие-то сообщения в чате. То есть, это... Это... Итак, выиграла Оля. Ну правильно. Оценил буду. Цыпленок. Вау! Какой прикольный. Вот этот мне нравится больше всего. Рената э, рисует э, цыплят не очень красиво, но ну, а Данил. Финал Фина... Фи... выходит в финал, короче. Выходит в финал. Год вообще какой то да? Ну не надо. Вот. Цыпленок очень красивый. Мне очень нравится этот цыпленок. Очень красивый цыпленок. Прям, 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 прям. Прям прикольный цыпленочек. Цыпленок, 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 цыпленок. Вот Данил, вот Рената. Мне нравится больше, как Данил рисует. Лайк. Ну, конечно, лайк поставь. Да, блин. Я не понимаю логики тот, кто рисует не очень красиво. Например, это вот эта вот девочка, да, это Рина, Почему ей ставят несколько много лайков? Потому что ну, если она не очень красиво рисует, если она, ну, не так, как она, ну не так и рисует она, как Данил. Вот видите, ри, Данил рисует очень красиво. Он рисует очень красиво сердечко. Лайк. Like. Очень красиво нарисовал сердечко, очень красиво нарисовал цыпленка. Ну, прям, прям, прям. Аринате? Два. Почему так? Лайк. Like. Красиво. Вот реально мне очень нравится этот рисунок. Прям, прям вообще классно. Прям вообще, прям, прям вообще, вообще очень нравится мне это. Ну все. Убедил. Данил. Арината покинула игру досрочно. Или нет, не покинула. Ну, короче, ничего. Чайник. Боже ты, боже, что ты мой чайник, блин. Вот этот чайник классный вообще, чайник вообще. Вот, знаете, меня бесят те люди, которые постоянно за мной повторяют. Если, например, я рисую цветы, там, э, вот, например, вот в этом задании, когда я рисовала, была, была тема, свободная тема, свободная тема просто. Я, ну, у меня больше получались, конечно же, цветы там какие-нибудь там, цветы. Она за мной, значит, повторила то же самое, совершенно только другие цвета прибавила. И она победила мне, это просто бесит. Я ненавижу таких людей, которые постоянно за мной повторяют. Я одела вот это, он тоже одела это. Я сказала это, я... Это... Вот. Я сделала эту фотографию, он тоже сделал такую фотографию. Я сделала такой статус, он тоже сделал такой статус. Мне это просто бесит, этих людей могу урыть просто. Вот мне бесит это просто. Ну, это уже сказано, что могу это. Просто вот я не, не просто не навижу таких людей, потому что они они бесят по реальности, бесят прям. Они мне надоедают вот так-то. Так что лучше не пишите одинаковое все со мной. Вот лучше не пишите. Ладно. Очень красивый, очень такой чай, чай, ну. Йоу! Все, Владимир покинул игру досрочно, ну, это понятно. Оценивать. Глаза. Очень Симпатичненько. Так, вот это похоже больше на очки. Если бы здесь не сделать, вот это похоже больше на очки, если честно. Глаза. Хусан. Хусан, Хусан. Хусан, Хусан. Ой, блин. Если вы смотрите это видео именно сейчас, то я вас прошу пожалуйста. Пожалуйста, напишите мне внизу в комментариях, что мне можно сделать, когда нечего делать. Пожалуйста. Мне очень... Мне очень скучно. Так скажем. Мне очень скучно. Интересно, а Хусан как сейчас? Интересно, а Хусан вообще... Носиров? Пипец. Вот... сам лучше рисует, чем Людмила, конечно, это уже не обсуждается. Ну, вау. Класс, как он так рисует вообще. Я вообще в шоке, как он так рисует. Это же красиво. да ну, вообще, 8 уже. А оценивают 13. А он сейчас лицо нарисует. Будет вообще классно. Нет, он-то вообще профессионал рисует. Мне кажется, вот реально он очень красиво нарисовал это, это лицо, прям, прям вообще классно, вообще класс, класс, прям ва. Надеюсь, я вам показала, как играть в рисуйку. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал внизу. Всем пока-пока. Я вас безумно люблю.